Вот так, ребята, я расставил своих подсадных. Сейчас немножечко перестановку сейчас сделаю. Подсадные утки от компании Northway Softplast. Вот селезень, вот уточка, вот собака моя. Ветер, блин, ряка сыпет, птичка какая-то сыпет. Ужасный ветер. Сейчас кое-что переставлю. Вот она, уточка. Сейчас. Вот так вот. Что-то все. Ходим. Прячемся. Манки сегодня у меня от школы охоты. Мой маночек. Ничего я нового не приобретал. Охочу старый. Hunter Elite. Гусиный на всякий случай. Хаман. И Кванза манков. Вот, это для ближней дистанции. Конечно, основной мой рабочий манок, которым я сегодня буду манить, это этот манок Hunter Elite от школы охоты. Самый лучший манок. Тихо можно манить и громко. Мне больше всего он нравится. Считаю, что школа охоты манки одни из лучших из этого ценового диапазона. Так что вот пока ему равных нет, пока я маню только им. Основную работу выполняю, а это как вспомогательные остальные. Так, вот, закрыто сзади, спереди скороток у меня. Мрака такая сыпет конкретная. Все, охотимся. Ружье, как всегда, в этом сезоне, новое мое. Стояджер турок. Сужение сегодня 0,5 буду использовать, так как ветер, построже немножко сужение. Собака моя всегда рядом, да, Эльза? Все, охота начинается, смотрите дальше. Так, ребята, что там по патронам у нас? А по патронам у нас вот такой Competition. Вот такая пачка. Гранд патрон. Это главпатроновский у нас патрон. Семерочка. 7,5 спортинг. Вот такая вот. Это на первый выстрел у меня пойдет. А дальше будет вот такая пятерка Русь СКМ. Старая у меня там валяется, уже 100 лет в обед ей. Вот, это у меня уже будет вторым, третьим, четвертым, пятым. Там еще четверка была. Вот. Последние, наверное, 2 патрона буду ставить вот такую Фетр четверку контейнерную. Посмотрим, как что. Будет ли семерка пробивать, не будет семерка пробивать. Посмотрим. Комфортно, ветер не задувает. Сзади вот такой пончо висит, растянул.
Есть. Последним пятерочкой снес. Возьми. Дай, Эльза, дай. Молодечек. Черка взял. Оба. Дай. Вот, первый трофей есть. Налетают. Пятеркой надо бить. Ко мне. Сюда. Молодец. Сидеть. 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 Первая, молодец, молодец. Первого червячка взяли. Тишина. Пока тишина. Ко мне, Эльза. Зараза, промазал. Упадет. Сейчас упадет. Сейчас мы с моей собакой-бабакой перекусим, да? Сидеть. Сиди, Эльза. Сидеть. Сидеть. Вот чаечку налил. Сейчас бутербродик съедим. Так, сырок. Сырок. Будешь сырок? Да, молодец. Ну, колбаска. На. На. Вкусно, да? Вкусно? Сидеть. Сидеть. Не надо баловаться. Сидеть. Сидеть. Сидеть, Эльза. Эльза, сидеть. Я что сказал? Кому я сказал сидеть? Сядь и сиди.
Сидеть! Сидеть! Кому я сказал сидеть? Эльза, ко мне. Сидеть, я сказал. Вот вредная собака, а. Пока не поругаешься, не сидит. Чай с лимоном и с чабрецом. Вот так вот я расположился здесь. Чаек попиваю, жду налетов. Хорошо, тепло. Костюм до минус 50 на мне, горка на синтепоне. Так что, думаю, не заболею. Возьми, Эльза, неси. Возьми, неси, молодец. Ко мне. Где он? Поищи. Дай его. Неси сюда. Чего ты не хочешь нести? Думаешь, заберу? Я не буду забирать его, господи. Вот, черочка еще. Манил кряку, вон она сидит, она даже не взлетела. Сидячего манил. Опа. Вот черочек еще один. В мешок его. Ждем, ждем. Следующих ждем. Блять, стул, грязь проваливается конкретно. Иди сюда, зайди. Зайди туда. Зайди туда, сказал. Туда иди. Туда иди. Туда иди. Сидеть. Сидеть вот здесь.
Неси! Молодец! С первого семеркой взял. Отлично, крякнул. Оба. Молодец, неси, Эльза, неси. Неси, моя собака, неси, моя хорошая, неси. Все, хватит, фу. Молодец, все, дай. Неси, Эльза, неси. Дай сюда, дай его. Уйди, все, молодец. Вот такой селезнечек. Зимний такой красивый. С первого выстрела семерочкой положил. Классно. На видео увидите, какой выстрел был. Перелинявший. Вот от школы охоты манком наманил. Сколько я его разворачивал. Раза 3 он на круг заходил. Откололся от основной стаи. Их было 2. Они откололись от основной стаи. Вот, и я их взял. Вернее, его. С первого выстрела семеркой. Вот. А вот так выглядит скрадок со стороны. Сзади со спины пончо повесил. А спереди сеть маскировочная. Вон они подсадные стоят у меня. Все, ребятки. Это вот после 2 черков. Вот первая кряква селезень. Тяжеленный, блин, такой северный уже пошел, перелетный. Ко мне, Эльза. Неси. Вперед. Поищи там, Эльза, ко мне. Поищи там. Поищи, давай. Вперед. Поищи там. Поищи. Возьми его. Возьми. Молодец, дай. Эльзочка, дай, все. Молодец. Стой. Эльза, ко мне. Возьми. Молодец, вот еще уточку взбили на вечерней зорьке. Вот такую красивую. Да, Эльза? Классная утка. Жирная. С первого выстрела попал. Или со второго. Со второго. Вот такая. Есть. Молодец, Эльза. Так, вот такой результат охоты. Сегодняшней, вечерней.
Вот селезень. Очень жирный. Полностью перелинял. Зимний уже. Уточка кряковая. Вот. Утка мощная. Очень мощная утка. И черочки два. Свистунки. Вот один уточка. И другая тоже уточка. Вот обе уточки свистунка. Все это сегодня. Посмотрим, что будет завтра. Вот что я хотел еще сказать. Каждый день, каждую охоту нужно подбирать кряки. Нужно подбирать, как работать манком. Вот. Например, обычный кряк, как это выражается? Можно сделать короткий кряк, можно подлиннее сделать кряк. Вот, например, вот так. То есть один длиннее, один короче. Потом есть гортанный, не гортанный. Тоже утка по-разному реагирует. Вот вчера вечером на гортанный реагировала. До этого такой был, более такой писклявый звук, без применения голосовых связок. То есть вот сначала не гортанный покажу. Вот так. А теперь вот покажу гортанный. Вот. Можно вот так начинать. И с гортанного переходить на негортанный. С писклявым таким подтекстом. Вот так. Вот. Далее что? Осадка. Тоже варьировать нужно. Разные варианты использовать. Можно осадку сделать тоже гортанную, не гортанную. Вот так. Это не гортанная. Можно гортанную? Опять же, количество колен. От 4 до 7 где-то вот так может быть. Это понятно. То есть 4 там, или 5. Ну или там дольше. И опять же можно делать затяжную первую ноту, а можно более короткую. То есть можно просто как вот приветствие сделать вот такое. А можно сделать именно вот такое вот навязчивую такую осадку. То есть в приказном тоне, если вот утка от вас уже уходит. Вот. Смотреть на настроение утки нужно всегда. И как она реагирует на манок. Ну вот, что я хотел сказать именно по тому, как манить. Всегда нужно подбирать вариант под ситуацию, на что она лучше реагирует.
Ко мне! Стоять! Ко мне, Эльза! Ко мне! Поу! Поу! Все, положил 3. Ко мне, Эльза, ко мне. Лебеди. Лебеди. Да так близко. Штуки 2-3 спокойно бы выбил.